Ребята, всем привет, что вы скучали за влогами? Я нет, шучу. Фух, на моем канале уже не было видео где-то примерно месяца два, если не больше, по-моему, даже больше. Короче, ребята, такие дела. Сейчас уже началась учеба, второй курс, пары и все дела. Уже, кстати, похолодало, уже все в кофтах ходят. Потому что сегодня уже 11 сентября, реально. Вы только вдумайтесь. Сейчас одеваю ветровку и буду валить на учебу, хотя уже опаздываю. Ну ничего. Фух, ребята, пришла я с учебы, вот. Сейчас поубираю в комнате, потому что грязно. Блин, не успеваешь убирать, только поубирала уже, блин, срач. На улице непонятная погода, это, знаете, в кофте жарко, а без нее холодно. Вот это фиг пойми, что делать. Вот, отсидела я 2 пары, у нас сегодня было 2 пары всего. Блин, хочу ужасно кушать, потому что на парах, точнее, в столовой я не кушала. Еда была сегодня не очень, так сказать, потому что я зашла, посмотрела и ушла. Взяла только 2 яблока себе и все. Что там были какие-то холодные макароны. Я такое не люблю, и котлету столовскую тоже я не люблю. Куриную люблю, а вот это, что сегодня было, не люблю. Какие планы? Завтра мы договорились с Кристиной, ну, с бабкой, пойти записаться в один зал, ну, точнее, попытаться. И будем ходить на спортик, тренироваться там будем. Вот, и худеть тоже будем. Постараемся, по крайней мере. Нюся, привет. Как дела? Как дела? Как дела, Нюся? Рассказывай зрителям, что у тебя в жизни происходит нового. Ничего, мы тебя поняли. Кстати, ребята, я на днях, точнее вчера и позавчера смотрела 3 фильма. И они мне очень понравились, хочу с вами поделиться. Первый называется «Падение Белого дома». Потом еще какое-то типа наподобие тоже «Падение Белого дома», только по-другому снято, другой президент там. И «Падение Лондона» тоже посмотрите обязательно, очень крутые фильмы. Вот, а сейчас я пойду приготовлю себе яичницу по-быстречку и покушаю, потому что я очень голодная. Погодка, конечно, шепчет. Фу, с чего начать? Достать яйца надо. Ладно, я приготовлю. Вот смотрите, какие 3 ляшечки остались аппетитные. Что еще? О, тут еще этот есть. Крабовый салат. Еще у меня есть тесто на пиццу, 3 штуки. Но я буду пить активи, потому что надо худеть. И пожарю 2 яйца. Все. Я вам покажу конечный результат. Ребята, я все-таки разжарю 1 ляшечку себе. Это ж куриное мясо все-таки. Ай. Вот достала себе лучок нарезать в яичко и помидорку. Смотрите, что у меня уже получается. Красота. Когда голодный и нужно быстро покушать яйца, это спасает сразу все. Короче, ребята, вот такой у меня получается обед. Напишите, съели бы или нет. Ну, у меня аж слюни текут, я очень хочу кушать. Сейчас стол вытру. Хавать буду без хлеба, потому что это ж яйца. Это ж не суп. Сейчас я скажу, вкусно или нет. Напишите, кстати, ждали вы моих влогов или нет. Мне очень интересно узнать. Кстати, вот я ненавижу, когда яйца просто пожаренные. Я очень люблю, вот когда молодой лук сверху. Блин, ребята, знаете, в чем облом? Я просто не видела в холодильнике, что есть фаршированные перцы. Сейчас бы я наверняка бы съела фаршированный перец, но уже приготовила это, буду кушать то, что сделала. Ты знаешь, откуда я из 27. Я помню, он говорил, что знает меня. Ты видишь вокруг 40 этих ребят, меня не поменять, ты не мигать. За собой свой рот, если не хватает. Я поубирала в комнате. Ну так, не генерально, а просто вещи послаживала. Сейчас я сяду, посмотрю, что у меня по материалу есть. Напишите, пожалуйста, точнее, поставьте в комментариях плюс, если вам нравятся мои влоги.
Кстати, может, я уже когда-то в том году говорила, что играю в Hay Day. И этим летом я начала опять играть. Точнее, продолжила. Вот моя ферма. Продолжила играть и сейчас до сих пор играю. Если кому-то интересно, то пишите мне в Инстаграм в директ. Я вам напишу свой тег, по которому вы сможете меня найти в этой игре. И будем вместе в соседстве. Будем помогать друг другу. Сейчас я после вот этого фрагмента вставлю чуть-чуть на пару минут там влог маленький есть, еще с моря, еще я его снимала больше месяца назад, поэтому посмотрите. Я не могу просто его отдельно вставить, потому что там минуты на 2 или 3. Так что смотрите, оценивайте, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем доброе утро. Сейчас 6:30 утра. Я по-летнему сегодня на стиле эксклюзив. Вот, сейчас я иду снимать деньги, и мы будем с Андреем ехать на море, в Железный порт, отдыхать. Кстати, у меня, блядь, с утра так разболелся желудок очень сильно. Ладно, ребят, давайте встретимся чуть позже, потому что камера у меня разряженная. Короче, идем мы на автовокзал, чтобы купить уже билеты. А что с голосом? Чтобы купить билеты и уже уезжать будем. Ребята, короче, мы заселились, уже вот такой у нас номер. Ну, мне нравится все с удобствами, телевизор, даже не квадратный. Кондишн. А что, він робить сейчас чи ні? Вот, посуда, короче, кроватка, холодильник, шкаф. Все лакшери, короче. Сейчас мы, короче, расплатимся за номер и будем собираться на море идти. Угу. Шо? Кто сегодня будет танцевать со мной? Короче, ребята, сейчас буду мазаться кремом от комаров и будем уже... Я влог снимаю. Влог. Я сейчас буду мазаться кремом от комаров, и мы будем идти уже гулять. Уже времени сколько? Часов 9. Да, вот без 8 минут 9. Пойдем гулять и вернемся, я еще не знаю когда, но когда вернемся, я вам сообщу. Ай, бля. Ребята, 5:30 утра мы дома. А, мы в Тарантино было. Ребята, короче, вот сейчас уже у нас последний день сегодня на море. Мы уже отгуляли, все, я заболела. Сейчас мы собираемся пройтись на море. Поубирали чуть-чуть. Поубирали носрачек. Поубирали чуть море. В номере. Сейчас мы поубираем в номере и пойдем уже пройдемся, купим покушать что-то и будем завтра на 11 у нас автобус.